떠나지 마, just stay. 지금 이 시간을 멈춘 채 너와 함께라면 난 I could die in this moment forever young. Всем привет! Я бы хотела извиниться за то, что глава уходит так редко. Проблема в том, что у нас совершенно не хватает рук. Нам нужны эдиторы, и если у вас есть свободное время, то, пожалуйста, присоединяйтесь в нашу команду. Мы будем вам очень рады. Какие же вы шумные! Если так хотите артефакт, то держите. Иди и пообщайся с ними. О май гад! Только что эта маленькая девочка показала вам, на что способна. Скажите спасибо, что не бросила его вам в лицо. Кто из вас еще хочет с ним пообщаться? Эта девчонка получила признание артефакта несколько минут назад, но уже уничтожила 3 человек. Сила артефакта слишком ужасна. Пока-пока. Ты действительно артефакт? И я думала, что у артефакта будет классное имя и форма, но я не могла и подумать, что это будет просто кирпич. Ладно, ладно, я люблю тебя. Эти прекрасные линии и такой красивый цвет. Даже если ты кирпич, ты самый благородный кирпич. Неважно, какое оружие. Сила его атаки в моих руках будет равна 0. Артефакт это или обычная палка. В моих руках они абсолютно бесполезны. Но раз я получила этот кирпич, стала ли я сильнее? В будущем мне будет достаточно просто держать его в руке, а если кому-то что-то не понравится, я ведь могу просто бросить артефакт в него. Раньше я била людей палкой, а сейчас буду бросаться кирпичом. Кажется, я заложник одного стиля борьбы. Пока я нахожусь в этом мире, я буду его главной проблемой. Наконец-то у меня появилось собственное оружие! Кирпич!